Всем привет! Будет длинный обзор растений на даче. Постараюсь запечатлеть всех, кто достоин внимания. Вот. Был такой вчера хороший день, дендробиум эквадорский, что было облачно и дул ветерок хороший, поэтому комфортно было очень находиться. Маленькая котлейка. Знаете, ходила целый день вроде и сначала с утра опрыскала растения слегка. Ну и так как бы ходила там, то полола, то еще что-то. И знаете, некоторые моменты пропустила, а когда уже снимала видео, обнаружила несколько сюрпризов. В заднем плане максиллярия. Пушистенькая. Тут у меня ростики. Вот один уже вырос ростик, но худенький, конечно, потому что суховато котлейки. Вот. И тут корешки растут потихонечку. Видно от свежих ростов. И вот ростик просочился, да. Не знаю, как ему там будет расти, комфортно или нет. Ну, вот так вот он там пролез. Ну, так в целом вроде оно ничего. Цимбидиум. Тут кто-то сидит на бирочке. Так. Худенький, конечно. Не очень ему тут хорошо живется, суховато. Ну, ничего. Мауди тоже сидит. Ни жив, ни мертв, сидит и все. Не можем мы никак с ним поладить. Ну, знаете, вот на улице ему, кстати, неплохо. То есть он там и дождями проливается, и с душа я поливаю. А, когда с душа, не с душа, когда со шланга поливаю, когда воду даю, да, у меня у многих орхидей просто грунт повымывало. Вот у этой тоже маленькая лаэлия. У нее грунт такой, там пемза заказывала я, циолит, и то я остатки все эти посмешивала, все это. И при поливе этот грунт вымывается просто вообще полностью из горшка, даже мох вот сверху потом уже уложила, не помогает, потому что мох также этими прям лохмотьями смывается. Так, это вот красоточка вот такая. Тут у нее корешки. У него там проснулась почечка одна, ростик новый растет. И вот когда снимала видео, обнаружила, что там что-то вылазит. Очень интересно. Надеюсь, все получится, и оно у меня зацветет. Вот оно у меня стоит так кашпотом, отверстие как бы я обратно его сделала, я их заклеивала, потом вот убрала, удалила клей, чтобы вода выходила, но все равно там немножко в этом на дне, да, как бы остается чуть-чуть водички, все равно как бы, чтобы корешкам было получше. Так, этот малыш мой, Little Hazel, по-моему, называется. Ну, вот он так у меня вот сидит потихонечку. Я его боюсь как бы заливать, да, залить. Поэтому он у меня в корзинке сейчас живет. Там дендробиум из новеньких. Вот так себе тоже самочувствие. Ну и анцидиум. Тоже как-то он себя непонятно. Такие вот дела. Тут у меня дендры. Это Berry Oda, по-моему. Покупала его в 21 году. 3 веточки было у него. Ну вот ростики растет. И вроде как он, знаете, такой стал покрепче, видно. И последние почему-то выросли у него маленькие, толстые вот эти вот бульбочки. Но мне так кажется, что в скором времени он у меня все-таки зацветет. Я еще ни разу не видела его цветения. Так, этот не помню, как называется. Но я думаю, все знают. Тоже, знаете, с переменным успехом. Да? Вот старый бульбу он засушил, новый вроде как растет. Почему-то они толстенькие, но листья у них маленькие. В общем,
Учимся и все еще пытаемся. И вот этот товарищ, также у меня с ним только кейки растут и все. Пушистый стал кустик. Так, дендры тут у меня многие листики потеряли, да. Камбрия. И вот зацвели мои красавцы. Еще вот 6 бутонов. Будет красиво, когда, конечно, раскрывается по несколько цветов, да, вот по 3. Очень пышно смотрится. А этот у меня цветет сейчас по 2 цветочка. По-моему, по 3 не давал. Еще почки есть. Случайно увидела вот при съемке цветонос у санука дендробиума. Здесь также по 3 бутона. В общем, красота. И обнаружила, что вот 1,7 я покупала, да, в 2021 году, по-моему, вот эти дендры. И вот на многих пошли бутоны. Вот этот цвел уже, это беленький, этот green gold, господи, как он называется? Golden, green elf. Вот, он у меня весной, по-моему, цвел, да, и вот сейчас там паук живет. Вот, живности, конечно, хватает, еще бутоны. Ну, решили зацвести летом. И знаете, летом ему очень хорошо на улице, на самом деле. На макушке бутоны. Вот. И вот здесь бутон, по-моему, на макушке. Им солнце как бы нормально они его переносят. Главное их еще поливать, и все будет хорошо. И цимбидиум, смотрите, растет потихонечку. Я прям боюсь на него дышать. А с этой стороны, похоже, собирается рост появляться. Но горшок-то маленький. Вон бульбы вот эти вырастил, 2 большие, да. Надо будет пересаживать. Но я хочу дождаться все-таки цветения. И потом будем пересаживаться уже. Стангопея. Теперь он у меня здесь висит. Тростики потихоньку растут. Да, не очень счастливое растение. Что делать? Как получается у меня? Корни все у него угробило. Я раза уже 4, наверное, пересаживала. Сейчас хотела снова и пересаживать, но думаю, пусть эти ростики все-таки подрастут. Дендробиум, смотрите, как ростик уже вырос. Хотя был такой маленький. Так, температура у нас 27,3. Двойка сломалась почему-то. И 68% влажности. Вот. Цимбидиум. Забыла, как называется. Ринхостилис пич. Так, тут у меня котлейки, вот это сеянец, да. Уже начал растить по 2 роста. Успех у нас. Когда-нибудь, думаю, дорастем до цветения. 2 ростика растит. Так, эти тут потихонечку растут. Тоже ростик уже вон какой длинненький стал. Так. Потихонечку все растут. Свинка. Мы тут вандовые висят. Угу. Корешки растут. Так, и что у нас здесь? Здесь у нас ликасточки. Пошел новый ростик вот здесь расти. Растет, получается, с двух направлений, да? Грунт сухой, хотя смотрится как мокрый. Но до этого она мне, конечно, в сырости стояла. Вот. Название. Ну, так вроде ничего. Также котлейка, сеянец. У нее даже не 2, а сколько? 3 роста. Да, 3 таких загорелых роста, я бы сказала, растут. Ну, в общем, хорошо. Надеюсь, тоже. Немножко осталось до цветения ждать. Там у нас листики потерял меня. Так, ликасточка. Сегодня я убрала у нее 2 последних сухих листика. Очень радостно, что она их сбросила наконец-то. И вот что я у нее обнаружила. У нее лопнула бульба. Не знаю, видимо, может, в какой-то момент ее перелила. Палочку я убрала. Надеюсь, это не смертельно, но вот такая вот трещинка у нас. Вот. Вот так вроде ничего себе чувствует. Она сыроватая почему-то.
Вот у нее корешок один. Так, знаете, не могу похвастаться ростом активным лекарств у меня. Я только с ними учусь, поэтому и корней у меня как бы тут первые корни, которые вижу вживую свои. Здесь что-то у меня между бульбой и ростом, по-моему, как будто что-то есть непонятное. Может, чешуйка. Ну, в общем, будем наблюдать. Так, это Рой Такунага. Так вот, в бешенстве. На даче ему, конечно, суховато, хотя и дома я его пыталась почаще поливать, но постоянно почему-то у меня был сухой. А он вроде как любит повлажнее. Ну, в общем, такой вот у него рост пошел в разные стороны. Здесь у меня какие корешки шикарные. Это кохлеантесы. Такой вроде пушистый кустик. Корешки растут. Так, больше корней не видно. И второй кустик, конечно, такой маленький, худенький, но ничего. Там только сверху такой корешок старенький, зеленый. И все, пока больше ничего так и не видно. Морковка вон жирная какая стала на даче. С чего бы? Грунт сухой-сухой у нее. Я не знаю, что она так отъелась на чем. Так, дендры несколько здесь. Ну, вот так вот. Да. Посмотрим, какие у нас ростики вырастут. Так, нижний ярус. Лекасточка. Тут трава у нее растет. Мне, кстати, понравилась эта трава. Я азиатскую, предыдущую, которая с трещиной показывала. В ней был тоже травинка такая росла. Потом она посеялась. И у меня теперь в дендробиуме растет такая травинка. Тут новый ростик у нее. Название. В общем, посмотрим, что у нас получится. Она почему-то у меня вот сухая оказалась. И такие пупырки появились на бульбе. Видимо, она подгорела, может быть, немножечко. Так, фрагмипедиум. Не так давно видела цветение у людей нескольких. Корешки винограда. Цветение вот этого фрага мне очень понравились. Цветочки. Надеюсь увидеть их вживую. И корешки пошли. Вот, наконец-то. Корни. Говорю, с башмаками не могу. Попробую с фрагами. Вот кустик, конечно, немножко, мне кажется, стал меньше. Листики у него там есть, усыхают, да, засыхают, я их убираю. Хотя он у меня, я не сушу его, как бы пытаюсь, чтобы водичка там все равно на дне у него была. И вот лекасточка тоже растет потихоньку. У нее водичка осталась. Она такая сыроватая. Ростик растет какой. Надеюсь, будет большой, жирненький и зацветет. Потому что цветы у нее шикарные. Это лекасты. Вот про грунт говорила, да, даже вот эти поливаешь, когда со шланга грунт вымывается. Это название. В общем, наблюдаем. Так, ну здесь у меня отделенки моих дендров и дендры, которые я покупала в размере 1,7. Где-то они все здесь вперемешку растут. Так, ринхостилис. Вандочка моя. Детка растет, корешки немножко растут. И растет новый листик. Ура! Пошел процесс. Это очень хорошо. Да, хотя была такая доходяга. Вот. Налаживается вроде как жизнь. Так, а этой даме суховато на даче. Корешок у меня дома, вот она вырастила так. И все, больше пока никаких движений не видно. У нее
цимбидиум, давно его не показывала. Как он правильно называется? Атрапурпуреум. Вот, он такой вот алоэ, как у него, как суккулентные листья, да. И на самом деле не так-то с ним легко обращаться. Вот я его сейчас подвешивала, то есть он у меня вот этими листьями, можно глаз выколоть. Он висит, тут во все упирается. Такой вот. И детки у него в разные стороны, получается, сейчас растут. Так, вот эта вандочка, она вот с деткой, подгоревшая у меня. Конечно, у него вот там корешок мешает детке расти. Сестрица ее дом у меня цветет. Вот. И корень прям через детку, да, вот видно, проходит. Я все-таки думаю его обрезать, чтобы это развивался малыш. Ринхостилис. Вот, который пытался у меня зацвести. Он цветонос засохший маленький, не зацвел. Корень вот так начал опять дальше растить. У меня в кашпо раньше был, растил корешок. Я его вытащила с горшка, и все. И он засох. У него кончик. Сейчас вроде как опять видно, что тронулся в рост. У меня есть отметки на листьях, только я не помню, когда я их делала. Вот он так отрос. То ли перед тем, как на дачу везти, то ли когда. Я не помню. Так, неофинетия. Обычная белая. Пушистенькая такая. И у него корешок красивый пошел расти. Больше так никаких изменений не видно пока. Вот так вот. Ну и свинка. Вот у нее ростик. Он, кстати, плотный. Предыдущий вот он согнулся, я показывала напополам. Потому что тоненький был, да, я его подвязывала постоянно, чтобы не сломался. Потом он уже стал крепче. А этот сразу какой-то тьфу-тьфу крепкий растет. Вот. И корешки пошли у него вот так вот. Дендробиум несчастный мой. Не знаю. Кто кого мучит, он меня или я его. Скорее всего, суховато ему. И цимбы тут на полу у меня. Golden Эльфа 2. Это вот первый мой. Я его уже делила, да, у которого были плохие бульбочки. В центре убирала. Вот старые. Ну вот. Тоже, по-моему, он там подгнивать начал. Ну, вот здесь вот ростики. Бульбочки уже такие взрослые достаточно у него растут. Там здесь что-то не так. Здесь доходяги дендр у меня без листьев. Там тоже вот сзади. Это труп цимбидиума. Я не знаю, что его убило. То ли то, что я его пересадила, то ли то, что я его привезла на дачу. Ну, в общем, пропал сначала одна бульба пропала, вторая, потом третья. А тут у меня в траве притаился кузнечик. Не успела здесь прополоть. Потом смотрю, тут цветок торчит. Кипиаструм. Как-то и не видно, да, листву толком в траве. Красавец. На 4 бутона, по-моему. Так, саркохилусы. Покажу состояние саркохилусов. Вытащить не удается, но хотя бы так общим планом, да? Кто-то себя чувствует получше, кто-то похуже, у кого-то что-то растет. Здесь у нас растет листик, и наконец-то он пошел расти корешок новенький. Вот его видно. То есть движение есть. Конечно, самочувствие у него тургора, да, как бы нету. Вернее, есть, но листья морщинистые, да. Вот. Но я очень надеюсь, что мы с ними подружимся. Вот. Я приобрела еще один. Он в этом ролике тоже будет, потому что сейчас живет уже на даче. Вот. Но я, в общем, рада, что идет какой-то процесс в них. Они очень симпатичные, такие кустики. Так, тут, похоже, тоже листик у нас растет. И деточка потихонечку, но растет. Этот у меня закопанный, конечно, там ничего не видно, ни корней, ничего. Ну, выглядит он неплохо.
В горшках зеленая вода на дне видно. Но это для влажности специально в такие кашпо поместила. Вот этот кустик чувствует себя хорошо, похоже. Пышненький. Ну так вроде не жалуется на свою жизнь. Кто у нас еще? И вот красавец. Такой лопухастый. У него корни в прошлом видео показывала очень хорошо росли, но они уже ушли в грунт, и поэтому там не видно, что дальше происходит, конечно. Вот. Невозможно все это наблюдать, да, постоянно. Ну, в общем, вроде тоже ничего себя чувствует. И новичок мой. Не удержалась и купила. У меня есть ярко-розовый, да, а это должен быть чуть светлее. Тоже пушистый достаточно кустик я купила. Я его не стала пересаживать, честно скажу. Я получила посылку в день прибытия с отпуска. То есть мне как бы не до этого было, если честно. Ну, я надеюсь, что с ним все будет неплохо. Вешала, будем наблюдать. Ну и моя целогина также все еще жива. В общем, всем спасибо за просмотр, всем пока, до новых встреч и всего хорошего.